пожалуйста уж. Вот оно ощущение. Такой осторожненький. Ну, там, наверное, страшнее гораздо. А то. Самый, наверное, страшный момент. Раз, два, три! Правильно, орать надо с самого начала. Уже понимаю, Наиль? Здесь все правильно сделано. И выход был правильный. Мужик! И прокричался, молодец. Да, вот крутят, мне кажется. Вот так я же. почему подумала, я вот на нем поймала. Не во сне много раз такой снился, что я вот в таком полете. И вот так близко Значит, надо попробовать. Нет. А как ты кумура делаешь? О, Свобода! Зацепиться. Нормально.